Ассаламу алейкум. Приветствую зрителей программы «Неделя». В ближайшие полчаса расскажем о самых важных событиях региона за минувшие 7 дней. Безопасность и покой граждан превыше всего. Глава Чеченской Республики провел совещание с руководством правоохранительных структур. Какие задачи лидер субъекта поставил перед силовиками? День, с которого началась дорога к миру. В Чеченской Республике отметили 21-ю годовщину принятия Конституции. На обсуждение народа дается чеченского. Они будут голосовать за эту Конституцию. Добрые сердца. Акцию Хутмат Кадыровой поддержали чиновники и простые жители. Для бездомных животных закупается корм и все необходимое для их содержания. По милости Всевышнего о нас узнал Рамзан Ахматович, за что у меня огромнейшая благодарность. Накануне глава Чеченской Республики Рамзан Хаджи Кадыров вместе с соратниками совершил джума-намаз в мечети имени Хамзата, да будет доволен им Аллах. Дяди пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Пятничную проповедь прочитал богослов Адам Шахидов. قيتم بولش متاع مرزو يولش متاع ديل دوح بولش بول بيزم بولش متاع خدز الديل قيتم تعلاه تخير بولش بو بيزي سيلا وش وجه الله داله شيخ خير بولش بولشو قيتم محمد وخيلوية دنيا نا آخر تاع دين وميل دول دال برش أعبيش ويقومنا يلشن أمة دول ديل يلشن أمتنا عليه الصلاة والسلام دال دائما أهتو بويتولم نويل. По завершении проповеди верующие выстроились в ряды и совершили пятничную молитву. Пребывание в мечети завершилось восхвалением Всевышнего. Владимир Путин одержал безоговорочную победу на выборах президента Российской Федерации. За него по всей стране проголосовало 87,28% избирателей. Чеченская Республика заняла первое место не только по явке, но и по количеству людей, отдавших свой голос за действующего лидера государства. Переизбрание Владимира Путина на новый срок в регионе отметили красочным салютом. Тысячи ярких огней и оглушительные залпы торжественного салюта украсили ночное небо над центром Грозного, Гудурмеса, Аргуна, Шали и других городов и районных центров республики. Победа Владимира Путина на выборах президента России была ожидаема, особенно сейчас, когда страна нуждается в сильном лидере. Действующий президент России победил с рекордным отрывом от других кандидатов, и наша республика внесла в это большой вклад. Верховного главнокомандующего одним из первых по телефону поздравил Рамзан Хаджи Кадыров. Наш президент отметил, что видит результат, который показала Чеченская Республика на выборах, гордится им и очень благодарен каждому, кто поддержал его своим голосом. Я тоже присоединяюсь к его словам благодарности. Действительно, чеченский народ продемонстрировал большую сплоченность, самосознательность и интерес к своему будущему. Впервые в российской истории выборы президента страны были многодневными. Уже в первый день избирательные участки в Чеченской Республике были переполнены желающими выразить свою гражданскую позицию. Словно абсолютно каждый понимал, решается судьба всего государства. Глава Чеченской Республики Рамзан Хаджи Кадыров вместе со своей семьей посетил избирательный участок в Ахмат-Юрте. Заботливо поддерживая и сопровождая маму Аймани Кадырову, он проголосовал за самого достойного и сильного кандидата, а значит и стабильное будущее. Люди выходят, праздничное настроение, выбирают свое будущее на 6 лет. Народ ждет хороших результатов. Поэтому наш народ именно выбирает достойного лидера. На территории Чеченской Республики работал 521 избирательный участок. Но из-за большого потока людей, чтобы проголосовать, везде приходилось выстаивать очередь.
По итогу 3 дней в Чеченской Республике 98 и 99% избирателей отдали свой голос за Владимира Путина. А согласно подсчетам бюллетеней по всей стране, Верховный главнокомандующий одержал убедительную победу в выборах. За него проголосовало 87 и 28% всех избирателей России. Ислам Иршов, Аслан Висхаев. Неделя. Рамзан Хаджи Кадыров провел совещание с руководящим составом силовых ведомств и правоохранительных органов. Он поблагодарил всех за организацию и обеспечение общественного порядка на минувших выборах президента России. Также лидер субъекта поручил усилить работу по обеспечению безопасности в республике. Обо всем подробнее расскажем в нашем следующем сюжете. Начиная совещание, глава Чеченской Республики благодарит силовые ведомства и правоохранительные органы за ответственный подход к обеспечению безопасности в регионе. За счет их слаженной работы на избирательных участках не было зафиксировано ни одного случая нарушения общественного порядка. Каждый избиратель получил возможность выразить свою гражданскую позицию. Лично передай благодарность выбор, что он исчез, гадвал, шин, голосовать дерндон, беркал ариадон, что здесь не больше беркал эрдазер, угиралдон, маршрут царлчи, марш дар царлчи дон, хал эрдал, цадолдон, опасностью, оли белой белхатся бьют дон, так цик болца бо. Mossúával őstig mersz, dáhardok, mársul, és elglelészleg sudulat, sohorban bas, hal áradella, hal ott vibas prodidjes, sevedig gedalna, så måste med ta jakosirla, och chas uetten, na polsn otsoson, na dan már mot budan, dakar, nu temsdinos dan, kodéd, rákán, hovartam kán, hovartam bosdan, na cáj bugan csorsodan. На самом деле, арабы мастеры сыграли дон, угли халта дон, путин дон, деаварц дон, На повестке также вопросы профилактики нарушений законодательства в бюджетной сфере. Глава региона поручил министру внутренних дел Чеченской Республики Аслану Ирасханову жестко пресекать любые коррупционные нарушения. Помимо этого, в республике коррупции, неправильное распределение бюджетных средств, выделить на уровень министерства глав муниципального образования, молодым семьям был и правильно, да, людей сокоч дальше. На коуч даст и открытие шудан плюс на шегерич она бойч она биш она лушту الحديث تجالس دون يحيى تاجرون استيح للغدون داخ الحاج سيسن دون ومن شو استيح تدرون أصلا دون استيح بابا بيز الحياة لوسو دون أصلا مني سلعة كناس مني سلعة ملديون مش كذا كفون استيح حاجة عجيب دون ناس هوش دليل دون handel, dakle, milun mišabu, gegarbu, mobu, процент яхан елчунгад, обратно вернуть те дон, правильно выбрали с теми, там рядом, баба бизнесом, ее всегда лучше, лучше handel, что шмельшбуш, а он начальник милиции все дон, с рядом, баба бизнесом. Не меньшее внимание требуется и профилактике незаконного оборота наркотических веществ. Нужно приложить максимальные усилия, чтобы уберечь подрастающее поколение от их пагубного воздействия, заявил глава региона. Вопрос, наркомания, таблетки. Что сюда, тег, адом, башу лес. Хитцел звать, что бокш, обидно, чубах бездасан. Хен что, хочу бокет бездасан. Тан чула, кэкэн бод, зудри, что чуаш биш, борж на борж баан, что гейт мат хабишен ашпол, что дира дасан, абош дасан. Хитцел бокш, что докштан. Ночи тут чуах, я дуем бокш, хитцел ат, что докшт. О, нарушение ясня дан.
این زبانشون دان هر زود چی تک چی باشوریشون نکودی دان لبوی باشوریشون و لبوی نکود کاری زود یک تک یک دان تعجول رشون دست صعب فجأت هلوشیشون نکسن صعب واردی دان لبوی عیزه دستان زب بشریشون دستان ما سرگه بخوشم جامعه لوچون ما سرگه دان وایه سوایه ما سرگه بخوشی دستان این вопрос самый серьезный вопрос дастан. Глава республики также обратил внимание командиров силовых подразделений на необходимость быть в состоянии боевой готовности и обучать личный состав грамотной тактической военной подготовке. Brigad Bohason, Råstad, Hallavälle, Turdak, Halsan Jåtil, Tedon, Kogbollatyvia, Hallarvåten, Kvartjual, Defense, Kogbollatyvia, Tuorshad, Resia, Meetings in Nosici, Hayaparishad, Bo, Sagaz, Zelensky, Imam, Busad, Bachakal, Ukraine, Sunzagar, Sendrio, Hasianistan, Stamboch, Petrach, Shahul Mikhail, Savodon, Shashmishadishan, Hanzora, Don, Marbetchen, Michadwai, Sarachi, Elias, Daston, Sundelton, Hedus, Metbadelandon. وراهي دي دو كيشن مبيد دور وما عايشات свободно хан халишен нас ведон дина бусадон беш ам дис беш сандон там я волцевал тактический велосипед. Нет сомнений в том, что руководящий состав силовых ведомств и правоохранительных органов отнесется со всей ответственностью к поставленным задачам. Для этого имеются все необходимые ресурсы и возможности, говорит глава региона. Ислам Ершов, Аслан Висхаев при содействии пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики «Неделя». Глава региона провел рабочую встречу с министром строительства и жилищно-коммунального хозяйства Чеченской Республики Муслимом Зайпулаевым. Они обсудили деятельность ведомства и вопросы реализации государственных программ. Рамзан Хаджи Кадыров уделил особое внимание господдержке молодых семей. Он поручил совместно с администрацией главы и правительства Чеченской Республики решить проблемные вопросы, препятствующие доведению государственной помощи до соответствующей категории граждан. В республике программе молодые семьи, чудо, хожаштон, чуть больше дон, ходиштон, шин, уже дон, фиадули, датсон, хабарский вопрос дон, социалити дон, шин, апочи гумаяцен дон, значит на социальную дольше, ахшен дон, яжи дон, сти дон, закипи, социалити дон, 100% дон, ах такачи баба бизнес дон. МВД добавили совместно хозяйство полностью было повезло, ясно, дошло все каждый день именно хабельна выхожу в министерстве, что будет он, должен был быть здесь гигантный просто до хадель бон, или халал должен был быть он. Если проверить есть он, да, молодой, дигбоваряча, вы очень обратились из Ривадеса, если был бессмертный. Муслим Зайпулаев рассказал, что сегодня регион способен обеспечить соответствующими мерами поддержки до 300 семей ежегодно. Также он доложил о проводимой работе во всех социальных направлениях. Молодой семьиш из обращения президента обратиться домой буквально несколько лет тому назад. Я семья бем чахца я хлушана. Там 300, 250, 300 семей ежегодно. Я хочу по всей Российской Федерации на сегодняшний день. Практически общий объем финансовых средств и процент в республике. Водопроводная сеть полностью, поручение по всем районам комплексно полностью разработали комплексную программу модернизации коммунальной инфраструктуры, выявили все проблемы, которые есть: водоотведение, водоснабжение, теплоснабжение, по всем направлениям ежегодно от 400 до 500 километров именно в рамках разных программных мероприятий. Водопроводная сеть, социальный объект, объекты физической культуры, школы, детские сады. Буквально в ближайшее время уже 6 детских садов у нас будет готовы к открытию уже.
Рамзан Хаджи Кадыров заслушал доклад руководителя администрации главы и правительства республики. Главная тема – итоги выборов президента страны. Галас Таймасханов доложил, что голосование прошло на высоком уровне. Регион занял первое место среди субъектов России по явке избирателей. Во всех 17 муниципальных районах и городских округах было создано более 230 рабочих групп по содействию избирательному процессу. Проведено информирование населения, в том числе съезд народа Чеченской Республики и многотысячное шествие в центре Грозного. Все это позволило обеспечить высокую явку избирателей. И информирование поручение 2 марта съезд народа Чеченской Республики, где была принята резолюция о поддержке курса президента Российской Федерации и его кандидатур на выборах, а также призван чеченский народ принять активное участие в ходе голосования. Ходишь инициатива 10 марта основно халая молодежи поддержку выборов аль-ари дик 6 вихлер да резгил войнахан хаз цундела ам арадалла шадер капризиуна вой бинч балахна тахо айдлу бин болх вой республика хахветтен дол хал қида войндалун дер война хидако дича харбдештушуна Путин с динагоидлу, динаграси, почалка, войхиндер, то, что мы определяем на вектор будущее, на годы вперед, тумду определять дешальча, делгетам эцчиндин, арадал адмо, кажется, 97,06% явка, ервой, 98,9% за главного кандидата проголосовать, цандер резхил, сулсонха, Бдок да лецер в Министерстве печати информации, в комиссии создать меньше медиаплан создать на сутя док да алеца информирование, в синдикате, да мы вам завидуем ваш федеральный штаб, что даже телефон чечпу. В Чеченской Республике отметили 21-ю годовщину со дня проведения всенародного референдума. 23 марта 2003 года была принята Конституция региона. За основу был взят вариант, предложенный первым президентом республики, героем России Ахматом Хаджи Кадыровым. Референдум стал отправной точкой для новых грандиозных свершений, направленных на мир и благополучие региона в составе России. Подробнее в следующем материале. 23 марта 2003 года. Именно в этот день состоялось судьбоносное событие для всех жителей Чеченской Республики – референдум по принятию Конституции. Благодаря этому важному шагу сейчас Чеченская Республика стала одним из самых безопасных и процветающих субъектов страны. Главным инициатором проведения референдума выступил первый президент региона, герой России Ахмат Хаджи Кадыров. Он отстоял это право, несмотря на многочисленные угрозы со стороны представителей незаконных вооруженных формирований. Мы все будем спрашивать у вас. Ваше желание для нас будет законом. Только мы его будем приводить в соответствие закону. Вот тогда к нему никто не подкроется. Референдум проходил в тяжелые для республики годы, послевоенное время, сопровождавшееся исчезновением и гибелью людей. Кругом царил хаос, разрушенные города и села, отсутствие электроэнергии и газоснабжения, образовательные учреждения не функционировали. Народ стоял на грани катастрофы, из которой нужно было найти выход. Решение о проведении референдума стало историческим событием, которое подарило чеченскому народу надежду на светлое будущее. Враги России не хотят, чтобы у нас случилось то, что мы хотим сделать. А мы хотим сделать мир, стабильность и жизнь нашей республики. На референдуме был вынесен вопрос о принятии новой Конституции Республики в связи с возвращением в правовое пространство России, а также проекты законов о выборах президента и парламента Республики. Для создания новой Конституции героем России Ахматом Хаджи Кадыровым был издан указ о консультативном совете при главе администрации Чеченской Республики. В состав совета вошли 85 человек во главе с Шайдом Жамалдаевым. Совет занимался вопросами вхождения республики в правовое поле России и разработкой проекта новой Конституции. На обсуждение народа дается чеченского. Они будут голосовать за эту Конституцию. Они здесь получат его, и весь народ получит эту Конституцию. Переговоры мы ведем. Лично я веду переговоры с теми, которые могут сложить оружие. Они складывают оружие. Но политические переговоры нам не нужны. Нам нужен мир.
Условия проведения референдума были сложными. Необходимо было в короткий срок сформировать избирательные участки, сопоставить списки избирателей, обеспечить безопасность избирательных участков и граждан. Еще одним препятствием стало то, что часть жителей региона находилась за пределами республики. Тем не менее, эти и другие трудности были преодолены. Жители региона не остались в стороне и активно проявили свою гражданскую позицию. Явка избирателей была высокой, число проголосовавших «за» превысило 95%. Я все сделаю, чтобы обезопасить этот народ, первое, и чтобы его объединить. С момента принятия Конституции прошло больше 20 лет. За это время в Чеченской Республике произошли колоссальные изменения. Прочно установились закон и порядок. Идет всестороннее социально-экономическое развитие. Жители республики активно участвуют в общественно-политической жизни региона и страны. Все это стало возможным благодаря мудрому политическому курсу первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова, который сумел настоять на своем и добиться проведения референдума и принятия Конституции. С этого началось возрождение нашего народа и республики. Диана Хармуш, Аслан Висхаев, «Неделя». В Министерстве Чеченской Республики по национальной политике, внешним связям, печати и информации состоялось торжественное мероприятие, посвященное Дню Конституции Российской Федерации. Собравшиеся отметили, что это важная дата в истории региона, положившая начало мирной жизни и процветанию. ووعد اللي كي يخطل دير وكونستитуция يولدير ورتك بقون شلريش يولدير دقة ويخو حلق В ходе мероприятия министр Чеченской Республики по национальной политике, внешним связям, печати и информации Ахмед Дудаев наградил представителей СМИ региона. Им были переданы благодарственные письма и почетные грамоты главы Чеченской Республики Рамзана Хаджи Кадырова, а также от Миннацинформ. В Грозненском центре образования имени Ахмата Хаджи Кадырова прошла информационная линейка, посвященная Дню Конституции. О значимости этого события для чеченского народа рассказала в своем выступлении внучка первого президента Чеченской Республики Ашура Кадырова. Мы все с вами стали свидетелями больших изменений в регионе. Мы строим мечети, школы, больницы, детские сады и стадионы. Наши школьники и учителя выигрывают всероссийские конкурсы. Спортсмены становятся победителями самых престижных соревнований. Сегодня мы живем счастливой жизнью. Также учащимся рассказали о значимости месяца Рамадан и как правильно провести это драгоценное время. О значимости священного месяца Рамадан рассказали и чеченской молодежи. Встреча прошла в здании Министерства по делам молодежи. Известный богослов Аслан Абдуллаев в своей проповеди отметил, что пост является обязательным для каждого верующего, и за него обещана великая награда Всевышнего. غيلقع خلر يزنك خلر إيش علم لخر أغير خلر علمنا إيش ستوش خلر دال خاصة بوي مارخبوتا إذا قيش خي نختار خنياتير ومارخبوتا حال لير عادة تشتبق ناخون أغيرتنا تخندل ويمحك دخوة دول حال موضوع ألجا كي بيرش تها مارخبتن تدرزن خلشتو استنا ومالدوش او مرخبته ها قطره امارقه برص ساغنش دلرص علم غورخيترش درص علم لخرص عير لامزلر درص تراويحشلر درص قطره خدعوغنش متها سام اكتيف ندعونا برش ومالدوش كريون تو هوغيتون الجا تو غوش دغه ومحكها حلقه دين ده بيش بول خشيخين بر صوت إحا بلخش نيس در قويت وزي سيلا волш дала إيمان قبول وكيجر خوي. Также богослов устроил небольшую викторину. Он задал вопросы аудитории, а ответившие правильно получили подарки. Организовал встречу патриотический клуб «Путин» совместно с Министерством Чеченской Республики по делам молодежи.
В Грозном прошел благотворительный ифтар в рамках ежегодной акции «Мир особенных детей». Праздник был организован для пациентов Республиканского детского реабилитационного центра, Центра лечения и реабилитации детей города Грозного, а также детей из Палестины. На мероприятии присутствовали члены правительства, представители министерств и ведомств региона, а также внуки первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Также мероприятие посетил советник главы региона, генеральный директор телерадиокомпании «Путь» Адам Шахидов. حيتوحدونا الأول والحيروح وصحيجدش ناخذ بصم ناخذ وسؤال مشتا يرسلنا كيجي جوارا تونش بيرش أستن دوش بيري عالم السيوشة ووشتوشة بوابوهرة ليدر يسخيلا خطمة داودي كزبيق مولها بووشة توهرنا تونش نيهوتي حجر يميل ديسنوحون هاج ويلش وديسنا صلى الله عليه وسلم الله دال بوخل قرآن شهادات إذا دل قدسي أوش دوسي لحدوش دول حديث دو إذا قانون دوش قيمة دينا دال أدمي بيحبوا قربو هي آدم وع هي شيلي شاد صنبوش مخلير خشيك حاجة مصبي أرقال إتون تأخذ دول معا لوش دارك إدوتي خوش ديل لين وإيرلو هبسخل وديل وعالم قل القوبش والله تحني همني حاجتا أوش مصوهم حيك حاجتولش صوم مشكلة إشيوش يوشوش بولشوش عالم قلن وشودين موعو حتى مشكل شامور وحيو الحج شيلي صوم مشكلير حتى الحج بني حاري شاسيق عقرور ورحون ايتو معن هدون هاتي شي قية تمسيق عقرور ورحون ألا قية ما بيز بخادر لقيتا ووشا قيتا الله ديلا ويوشا قية بلوش ميزا ويوشا قية بخلشان قاتر بوش بلقية الله ديلا وين إبوس وكيتش العشوط إبس وشو Напомню, что инициатором акции стала заместитель руководителя секретариата главы Чеченской Республики, куратор сферы здравоохранения Хутмат Кадырова. Проект направлен на привлечение внимания общества к пациентам детских реабилитационных центров. Для гостей выступили исполнители нашидов, также приготовили лазерное шоу. Сегодня, в этот священный месяц Рамадана, мы собрались для того, чтобы выразить свою любовь к особенным детям и солидарность к их родителям. Мы собрались в то время, когда каждый пост, каждая молитва, каждое доброе дело приобретает особое значение. В этом году мир особенных детей принимает у себя в гостях детей из Барасской Палестины, чью боль и страдания разделяют весь чеченский народ. Это не просто акция, это мост между сердцами и свет надежды в их глазах. Я хочу выразить особую благодарность главе Чеченской Республики, герою России Рамзану Ахматовичу Кадырову за организацию этого благотворительного ифтара для особенных детей. Заместитель руководителя секретариата главы Чеченской Республики, куратор региональной сферы здравоохранения Хутмат Кадырова запустила флешмоб «Добрые сердца». Он направлен на помощь бездомным животным. В рамках акции руководители СМИ республики совместно с помощником главы региона, руководителем Миннацинформа Чеченской Республики Ахмедом Дудаевым и управляющим Социального фонда России Махмад Эмином Ахмадовым посетили приют «Хатика» в Грозном. Они передали для животных корм, лекарства и бытовую химию. Хава Айдамирова расскажет подробно. Ты смотри, ты у меня золотой, ты у меня сторож, и ты вот так будешь до конца моих дней меня сторожить, да? В течение последних 7 лет Арчи служит главным сторожем приюта Хатика, который стал домом для многих бездомных собак и кошек. Он не только охраняет, но и проявляет искреннюю преданность и любовь к основательнице приюта Айне. Она нашла Арчи на улице истощенным и покрытым ранами. Айна приняла его и с любовью ухаживала за ним. С тех пор этот пушистый друг стал неотъемлемой частью приюта и верным помощником для своей хозяйки. Ишди, как повар, он меня сторожит. Никого ко мне не подпускает. Маме сторож, он вот такой сторож, он вот такой дурачок. Помимо Арчи в приюте почти 600 собак. У каждой своя трагичная история, но сейчас они в безопасности. В приюте их лечат, кормят и любят. Финхоин совсем крошкой пришел в приют. Малюсенький был. У собак, вообще у щенков есть заболевание, которое называется энтерит. Как только к 2 месяцам они начинают болеть, это очень тяжелое заболевание. И вот из 10 заболевших там 2 могут выжить, 3 могут выжить. Вот он попал таким к нам больным. Вылечили, он какой красавец. В день у
приюта уходит около 40 килограмм корма. Теперь у четвероногих есть запас еды на целых 2 месяца. В рамках акции «Добрые сердца», запущенной Хутмат Кадыровой, сотрудники Миннацинформа и чеченских СМИ вместе с сотрудниками отделения Социального фонда России закупили большое количество корма, лекарств и средств гигиены. Гости осмотрели сам приют, который 2 года назад построен по поручению главы Чеченской Республики Рамзана Хаджи Кадырова. До этого у приюта не было своего дома. Теперь для содержания четвероногих здесь все необходимое. Кормить, чистить и лечить 600 собак нужно немало сил и средств. Поэтому здесь сегодня настоящий праздник. Питомцы будут сытыми, а волонтеры смогут выдохнуть с облегчением хотя бы на некоторое время. Также здесь живет несколько кошек. Их лечат после травм. Наверное, по милости Всевышнего о нас узнал Рамзан Ахматович, за что у меня огромнейшая благодарность. Я, наверное, никогда не забуду это добро, то, что было сделано для нас. И вот так появился приют Хатика. И есть сейчас все, есть все условия. Одним словом, нам создали все условия, чтобы мы могли помогать бездомным животным. Акция «Добрые сердца» набирает обороты. К ней подключаются другие ведомства и все неравнодушные. Благодаря этому братья наши меньшие получают необходимую помощь и заботу. Хава Айдемирова, Юсуп Эжиев, Аслан Висхаев. Неделя. А у меня пока на этом все. Увидимся ровно через неделю и до встречи.